Всем привет, дорогие друзья, с вами мистер Даниэль. Сегодня мы будем смотреть модель трамвай 71619 КТ. Это модель московская. Делали ее примерно 2 дня. Это высокопольный трамвай. Который имеет 4 двери. Так они все открываются. Работают все двери. Также в кабине водителя дверь открывается и закрывается. Так выглядит салон. Я повесил схему трамвая в Казани. Вот так выглядит кабина. Вот так выглядит перед. Двери закрываются. Вот такой трамвай.